Всем привет! Сегодня буду пробовать отремонтировать вот такое вот ведро для швабры, потому что оно получилось сейчас вот, очень плохо, медленно крутится, механизм заедает. Что делаем для начала? Для начала ищем способы, как его можно разобрать. То есть снизу механизм, там болты, шурупы. Смотрим вот эту пластиковую часть, она на защелках. Сейчас буду пробовать ее снять. Для этого сначала нам по-любому будет мешать сама ручка. Сейчас буду снимать ручку. Пока использую только лишь вот такую вот плоскую отвертку. Пробую. Получилось отковырять ручку, она вот на таких пластиковых защелках. Снимаем дальше пластиковую часть с ведра. Путем аккуратно вот здесь руками подцеплял, где-то помогал отверткой. Вот мы сняли эту пластиковую. Сейчас будем разбираться дальше, что же мешает крутиться. Опытным путем пробую вращать барабан, приходим к мнению о том, что наверху он крутится нормально, вот, но он почему-то просел вниз, и там он крутиться не хочет. Будем разбирать сам механизм с нижней части ведра. Барабан, кстати, как оказалось, в обратную сторону не крутится, но крутится только в одну сторону. Вот. Вытаскивается он очень легко. То есть он просто как вставлен в механизм. И все. Для этого я переворачиваю ведро и осматриваем, что нужно для разбора и чтобы достать до самого механизма. Так, ну и здесь нам понадобится фигурная отверточка. Сейчас будем откручивать болты. Крутил. В данном ведре есть второй механизм для того, чтобы было удобно поласкивать швабру в ведре. Вон одевается он туда, и при вращении он тоже крутится. Вот, поэтому открутил болты. Вот этот сам механизм не поднимается, сейчас буду смотреть, а вот этот механизм тоже так не вытаскивается, он просто выезжает вот сюда в сторону. Вот он сам по себе, этот механизм. Сам механизм ведра, вот он этот клавиш, то есть мы видим, что там внутри есть какой-то бегунок. Сама конструкция такая цельная, там внутри шестеренки. Сейчас буду пробовать все это дело разобрать. В ведра была найдена вот такая вот гаечка на 6. Вот. Сам по себе механизм выкрутил два болта. Вот. Отсоединил механизм, выдвинул полозья. Путем осмотра выявили, что вот эта часть снимается путем поднимания ее вверх, и потом дальше она должна вытаскиваться вот сюда назад. Сейчас буду пробовать все это дело делать дальше. Для вытаскивания вот этой вот зубчатой, получается, штучки стоял вот такой стопор. Держится он вот на таких маленьких ручках у меня. Со временем уже поломались. Обратную сторону, когда буду собирать, придется их садить на клей. Сейчас буду вытаскивать и смотреть дальше механизм. Вот механизм разобрали. Зубчатые колеса оттуда вытащили. Вот. Суть в следующем, что сломалась. Вот там, получается, видимо, какая-то была опора. Вот. Она со временем сломалась, и поэтому втулка начала проваливаться глубже. В результате этого барабан начал цеплять за вот эту вот часть корпуса и, соответственно, поломался. Сейчас попробую просто вставить барабан вот сюда на место, вот так. Одеть сверху вот эту вот пластиковую крышку, то есть чтобы определить, на какой высоте должен быть барабан. Вот, сейчас я его щелкну, вот, чтобы он был где-то приближен вот к этим значениям, то есть, соответственно, чтобы он
свободно вращался. Переверну ведро и с нижней части на штоке черным маркером сделаю отметку и попробую расчетным методом определить, сколько мне нужно туда вложить шайбочек, либо какую-то втулочку придумать, чтобы данный барабан упирался там, получается, в шайбу и, соответственно, вниз не опускался, но уже за счет верхней втулки. Буду думать, что найду, вот, что получится. Дальше сниму видео. Видно, что маркером отметил две точки, то есть вот эта вот точка, которая ближняя, это та, когда когда барабан начинает цеплять за верхнюю часть. Вот это когда барабан на максимум утоплен в ведро и начинает цеплять за корпус. Сейчас возьму отверточку, либо болтик и попробую замерить, какое расстояние вот здесь в корпусе, чтобы определить, сколько нужно отсюда убрать, ну и какой длины втулочку или сколько шайбочек нужно будет искать. Сейчас буду смотреть. Я засунул туда отвертку и маркером также отметил. Сейчас посмотрю, какая разница в расстояниях, и примерно определю, какая нужна трубочка, чтобы барабан был на середине. С помощью штангель-циркуля определил о том, что мне нужна шайбочка или втулка с диаметром 8 миллиметров. Сейчас буду искать, что у меня есть в загашниках моего ящика. Перерыв свой ящик с мелочью, нашел целую кучу вот таких вот гаечек от люстр, которые пооставались. Вот они носят, то есть небольшим запасом, но в любом случае нет широкой шайбы, чтобы подложить ее вон туда на пластик, чтобы его не раздавить, не разбить, и вон туда в ведро, потому что там сальничек широкий, поэтому съезжу в магазин, куплю и потом попробую собрать ведро. Надеюсь, получится. Я съездил в магазин, купил вот таких вот шайбочек, поменьше, побольше. Диаметр отверстия 8. Так как втулку не нашел, купил просто 4 гайки М10. Вот. Будем широкими вот такими вот гайками. Вот. И вот такими, получается, узенькими гаечками, тоже М10. Подбирать необходимую высоту, ну и настраивать. Сейчас займусь обслуживанием механизма, потому что раздавили шваброй, сейчас проломили вот здесь стопор для втулки, и этот пластик попал вот сюда в зубцы, и сейчас все это дело закусывает. То есть вот в зубцах пластик, вот в зубцах этот пластик остался. Сейчас буду это все вычищать, вот, или ножиком, или отверткой. Вот. Может, придется использовать надфиль и все это дело вытачивать, но буду пробовать. Вытащить данный кусок пластика оказалось вполне просто, то есть обычной плоской отверткой. Я его оттуда выдавил. И сейчас также сделаю с вот этим зубчатым колесом и буду собирать все в обратном порядке. Собственно, в процессе сборки обнаружено, откуда была та гаечка М6. Вот отсюда, то есть это было крепление самой педали. Вот отсюда она со временем открутилась. Вот эта вот деталь самая подвижная, потому что она ходит и двигает шестеренку, ходит она по пластику, поэтому сейчас основные места чуть-чуть смажу обычной смазкой типа солидола. Детали все вставил. Сейчас буду устанавливать стопор. В стопоре замечено, что усики уже со временем надломлены, поэтому я его сейчас просто возьму супер
клей и его туда вклею. Я собрал весь механизм. Все просто проверяем. Все. Педаль назад возвращается. Механизм двигается. Ну все. Сейчас будем все это устанавливать в ведро. Собран, установлен. Еще раз проверяем. Все двигается, все шевелится. Все, ну переходим к самой основной части. Это установка вот этого самого барабана. И подбор количества шайбочек, гаечек для того, чтобы он ни за что не цеплял. Чуть утоплен в корпус. Я подкладываю маленькую шайбочку, потому что она просто увеличивает высоту. И потом большую шайбочку, чтобы она сильно не терла по корпусу. То есть вот таким образом. А сейчас будем подбирать. Сейчас вот на сам этот барабан мы также вниз устанавливаем широкую шайбу, чтобы он там перекрывало. Вот как раз получилось. Ну, а вот эту еще одну маленькую оставим на запас пока. Сейчас будем гаечками подбирать необходимую нам высоту. Вот, пока кинем пару, ну а дальше будем смотреть. Если что, добавим узеньких. Вот я подложил, получается, шайбочки. Вот таких широких гаечек получилось. Нужно подложить 3 штуки. Вот. Все получилось. Проверяем, работает ли сам по себе механизм. То есть барабан вращается в одну сторону, на вторую не работает стопор. Есть движение. За корпус ведра барабан не цепляет. Сейчас дособерем ведро в полном объеме. Ну и проверим уже финал. Так, ремонт произведен. Ведро полностью собрано. Сейчас будет проверка. Мы взяли швабру. Опускаем ее в ведро. Смачиваем. Слышно и видно, как с швабры стекает вода. Вот. Ставим это сам барабан центрифуги, нажимаем на педаль. Вот. Все, прокрутили, свихнули. Мы видим, что с швабры не течет, швабра в достаточно выжатом состоянии и спокойно используем ее для мытья полов в квартире. Вот. Все работает, все хорошо. Итак, вместо того, чтобы выбросить ведро ценой 2000 рублей, можно провести элементарный ремонт, цена которого будет, ну, грубо говоря, от 30 до 50 рублей на покупку шайбочек и гаечек. Все, всем спасибо, всем удачных ремонтов, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. До новых встреч!